Укроп – это не просто ароматная приправа, но и настоящий кладезь здоровья. Он улучшает пищеварение и помогает в борьбе с воспалением. Укрепляет иммунитет благодаря антиоксидантам. Укроп помогает бороться с бессонницей и поддерживает сердечно-сосудистую систему. Включите укроп в ваш рацион, эти свойства делают его незаменимым в вашем рационе. Будьте здоровы, бодры и подписывайтесь,